Жителям города Костерева Петушинского района практически за все приходится платить в местной поликлинике. В недалеком прошлом полноценный стационар реформаторы здравоохранения из Белого дома превратили в убогую и заштатную лечебницу. Журналисты «Вестей» федерального государственного канала телевидения были поражены диким состоянием поликлиники, находящейся в каких-то 140 километрах от Москвы. После слияния с Петушинской центральной районной больницей лечебница Костерева буквально стала сиротой, которая оказывает услуги населению по унизительному остаточному принципу. Прием больных проводят только 3 специалиста, остальные врачи бывают здесь крайне редко. Вот какое впечатление больница оставила у столичных журналистов в сюжете «Вестей» от 25 августа. 140 километров от Москвы. Город Костерево Владимирской области. С местными жителями встречаемся у единственной в городе больницы. Кардиолога у нас нет. УЗИ нет почти. И эндокринолога нет. Лаборатории нет, забрали. Флюорографии нет. Флюорографии у нас была, нету. То есть рентген ничего. работает через раз. В прошлом полноценный стационар с неврологией, кардиологией и 2 детскими отделениями. После слияния с районной больницей врачей практически не осталось. Посмотрим, каким специалистам можно попасть на прием в поликлинике города Костерева. Ежедневно принимают только терапевт, лор и хирург. Офтальмолог принимает раз в неделю, эндокринолог всего лишь дважды в месяц и прием всего 2 часа, а все остальные специалисты в отпуске. В детском отделении тесно, изнурительная живая очередь. Сколько в очереди стоит? Ой, ну сегодня прилично. Мы пришли к 9, наверное, к 8:30. Из врачей ни одного узкого специалиста, только 2 немолодых педиатра. Они, конечно, у нас специалисты уже глубокого преклонного возраста. К 80 годам подходит возраст, сами понимаете, они плохо слышат. Многое только за деньги, даже то, что гарантированно должно быть бесплатно. Я лежу сейчас в терапии, нету физраствора. Вот чтобы сделать капельницу, я купила физраствор. Тамаре Сугробовой после удаления щитовидки каждые 2-3 месяца необходимо сдавать кровь на гормоны. Последний раз результат прислали. Нет реактива, просьба пробирки не присылать. Через некоторое время к нашей съемочной группе выходит сам главный врач. Реактивы есть, тем более на гормон щитовидной железы. Для того, чтобы мне понять, мне надо разобраться, кто ей дал направление и кто ей написал, что нет реактивов. С пациентов требует все. Эуфилин для физиотерапии, шприцы для инъекций, даже наборы одноразовых гинекологических инструментов. Наличие физраствора идем проверять вместе. За время съемки пузырьки оперативно нашлись. Что, все-таки нет физраствора, да? Вы мне, вот кому написали вот этот физраствор, кому вы заставили, значит, мне пофамильно деньги вернуть им. Полностью за весь физраствор. Фельдшерский пункт, где раньше дежурили скорые, закрыт. Вызываешь ребенку скорую с температурой 40, ее не дождешься. По федеральному нормативу на 10 тысяч населения полагается 1 экипаж скорой помощи. В Костерево население 8 тысяч человек, но даже 2 экипажей катастрофически не хватает.